и Рекомпенс. Дальше. Ну, они у нас были объединены чемпионами. Ну, сейчас решается на уровне министерства нашего. Из стен учебного заведения за это время пришло более 18 тысяч специалистов. Среди них герои Советского Союза, герои Украины. Отчетного а заведения, в общем-то, хватает. Вот да, он, да, вот, его медали, там, ну, в общем, жена передала, он уже умер, все, что нужно, мы взяли. Ну, да. А вот э, олимпийская чемпионка, спортсмены, 1952 года. -19. И кто из вас не помнит, кто же был? Ну, да, давайте, да, давайте да, так вот, на фоне этого, давайте вот здесь обратимся, да, да, на фоне да, давайте. Давайте. люди, как Тарас Шелестюк, Василий Ломаченко, Александр Усик, Александр Гвоздик, Денис Беринчик. Мы друг друга смотрели в тренировочном процессе, и мы Сейчас друг друга вдохновляли. психологическом и физическом плане. В или в Лондоне? И какие из них были больше? Наверное, в Тяжелее всего было выступать в Пекине, потому что это были первые Олимпийские игры в моей жизни. Это была цель всей моей жизни. Это была мечта, которая я шел практически с детства. Поэтому, наверное, психологически было сложнее там. Хотя в Лондоне тоже было тяжело, тоже психологически это все давило. Но, наверное, было чуть полегче, потому что уже был какой-то запречальный опыт. Спасибо. Такое эмоции приполняли. очень приятные, когда видишь свой флаг на пьедестале. Очень круто. А как вы вот в своей спортивной карьере рассматриваете, ну как бы, бокс очень травмоопасный вид спорта. Вы не боитесь за последствия, какие пережил Мухаммед Али все Я что -то? думаю, что. О, нет, это знаете, как Мухаммед Али сказал, что папа римский, прошлый, у него тоже была Паркинсон, но боксом никогда не занимался. Я а, а, бокс, ну, если вы знаете, это далеко не в лидирующих позициях по вот травматизму стоит. Поэтому он как бы... Ну, да, мне... по удары по голове, наверное, очень не Ну, знаете, бокс в первую очередь учит защищаться, а не удары по голове получать. Я знаю, поэтому... футболисты больше. Да, да действительно. 2008 год, город Краснодон. Турнир «Молодая гвардия». Сколько вам было тогда лет? 13. 2008 Нет, забыл. 2002 получается. Или первый. Бокс не травматичен. Это, это все не бокс, а пробушенных ударов. Итак, в конце я тебя слушаю. Я думаю, это в таком в далеких мыслях, но мысли материализуются. Я думаю, с удовольствием я это сделаю в свою школу бокса. В советские времена организовывались матчевые встречи СССР, США, СССР, Куба, СССР, ГДР. Проводятся ли сейчас такие встречи Украина с другими странами? Или планируется? Во-первых, обязательно проводятся. Они проводятся достаточно часто. В Олимпийском боксе. Сейчас хотелось бы сказать о том, что есть, какие планы есть на ближайшее будущее. они достаточно интересны. 16 ноября в Киеве пройдет первый матч всемирной серии бокса. Всемирная серия бокса – это новый профессиональный клубный проект АИБА Международной боксерской ассоциации. И впервые третий сезон будет начинаться вот 16 ноября. И впервые Украина представит свой клуб, который будет называться «Украинские атаманы». Мы сейчас еще ведем переговоры, договариваемся и очень надеемся, что наши олимпийцы будут представлены в этом клубе. В любом случае, проект очень интересный. 16 числа мы принимаем команду из Казахстана, называется «Нарланы». И в ней представлено очень много звезд мирового бокса, поэтому поединок будет очень тяжелым, интересным, транслироваться по телевидению. Ждите новостей по этому поводу. Спасибо. Такой вопрос. Один. Как вас поощрило наше государство за участие в Олимпийских играх и ваши победы? Серьезный вопрос. Действительно, государство, как и за всю независимость, никогда такого не было. После чемпионата мира, например, нашей боксерской пятерки и главному тренеру были выделены, можно сказать, жилищные условия, то есть квартиры. Потом, когда мы приехали уже с медалями, нам подарил Александр Андрей Петрович Клюев машины Volvo S80, CX90, там, джипы. Также Попов, мэр Киева, ну, КМДА он возглавляет, вручили нам с Васей в Киеве земельные участки в размере 10 соток. Азаров вручил на второй день уже все деньги, которые обещанные были выплатить олимпийцам. Действительно, все было очень круто, и мы все очень довольны. Большое спасибо нашему правительству и государству.

Да, Поехали. Здесь между вот, ударами, вот ты ударишь, я сразу ударю тебя. Есть такая ситуация. И давай вот минимальную паузу сократи между ударами. Нет. Раз, два. Быстрее. Раз, два. Еще. А теперь в другую сторону, я по-другому меняю. Вот, да. все, мне нравится. Давай, если ты... Давай, тут такая тема. Вот. Так, вот них все закрывается. Вот такая тема, друзья, вот. Аккуратно. Все, Глядишь. Берешь, набираешь Нет. Вниз не опускаешь. Вот, видишь? Вот. Да, я да. Должна... это вот, вот, вот. Вот, снимаешь вот. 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 Сюда, сюда еще, вниз, сразу Это опять же одно. Раз, два. Давай, аккуратно, потихоньку. Потихонечку. Это давно, быстро. Раз. Сразу. Нет. Сразу раз. Делай. Раз. Два. Раз. Два. Видишь? Некоторые буквы другое. Да? Вот смотри. В основном ты кто? Левша, правша? Я вот Да. Иди сюда, На руку. На руку. На руку. Вот. Сюда, вот. Ты сюда в любую сторону. Видишь, вот. Постоянно вот тут Если ты уйдешь сюда, я не знаю, куда будет уйти еще. можно уже нахвататься столько ударов. Когда ты уходишь сюда, ты уже вот. Если даже на тебя соперник навалился, то ты уже все равно тут. Ты все равно сюда. Вот ты вот такая, да?

Ничего не надо туда ставить Вот просто вот тут вот У щит Ни хера, тут не действует Я не выйду. Вот, ты уходишь сюда Вот, во Теперь вот Идет опять с такие Снизу Вот, удар Не видишь? Меня не видишь? Меня не видишь? Я бью, уходит Снизу сразу Снизу, быть такой Давай Да нет, тебе скажу Единственная пауза, вообще маленький такой сезон, вот ты сразу уходишь сюда, ты бьешь и сразу свадь... туда, то есть, такая ситуация, да, биомеханика, то есть если ты возвращаешься, бьешь, все равно это должно быть так, уходишь, уходишь, бьешь, сюда, попадаешь снизу.